Мам, когда врач придет? Скоро. Врач других детей пока лечит. Пока лечит и к нам придет. Папа, я решил жениться на бабушке. Она сказала, что любит меня. Я люблю ее. Очень мило. Но она моя мама. Ты же не можешь жениться на моей маме. Почему это нет? Ты же женился на моей.